завидую людям, которые умеют чихать в себя. Знаете, вот это вот. Потому что если я так чихну, у меня будет инсульт. Потому что я чихаю как мразь громко и несколько раз подряд. Мне после такого «будь здоров» никто не говорит. Мне после такого говорят, если еще раз так сделаешь, я тебя втащу просто. Да, лично я хочу втащить людям, которым говоришь «будь здоров», а он говорит «я вообще-то кашлянул». Да. Кашлянул. Ну иди нахуй тогда. блядь. Это уместное пожелание вообще-то.